Та на чужих Здається, що повітря отруїли, іде шукати виходу для всіх, коли його брехнею завалили. Ми в темряві влукаємо щорік, і дихати стає ще далі важче. А хтось хапає все собі під бік, вирішує, кому продати щастя. До біса їм розмови про народ, неначе цитадель тримають крісла. На все життя набрались на город і не бояться, що кишені тріснуть. То є вранці долі і людей, то влади треба досі захищати. Для них країна начебто трофей, тож їх потрібно кийками навчати. Країна сильна, коли разом всі. Я хочу миру у своїй родині, щоб посміхались діти і старі. вымовлял и гордо Слава Украине Шановник Харцов На Майдане Хлопать Он очень вообще был убедительный Такой за добро Говорил о том, что добро и зло борется на планете Много тысяч лет пришел сатана И 10 тысяч лет правит сатана миром По-моему 10 тысяч, да? Да, да 10 по-моему И добро и зло сражается И вот сейчас кто-то должен победить І просто відчувається, що в нього такі зовсім нематеріальні інтереси. Чоловік. Воїн світла. Е, да, так, да, воїн світла. А другий дядько був воїн темрявий е, з Дніпродзержинська. І він розказував, що був, як він сказав, біснуватим. Йому подобалося битися. Він любив розбити комусь пику і дивитися, як людина валяється. А потім на нього зійшло якесь прозріння, і він, значить, попросив Бога скупати його в своїй благодаті. І Бог його скупав. І як він каже, що це ні з якою жінкою в ліжку не можна зрівняти. Просто стосунки з Богом. Про купання в благодаті. Є також роздруківки про вогняну січ. Є така деяка певна вогняна січ, що що вона між небом і землею знаходиться, здається, ну і таке інше. Щось таке, неке такої, таке місце у світі. І що ми боремось за те, щоб ця вогняна січ повстала, і такі от висять там розклейки на домиках дерев'яних. Очень класний текст. Я просто цього не запам'ятав і якось зараз розумію, що це прекрасна, фантастична взагалі штука. От таке, що таке, і таких потім я якось іду на майдані. Якісь люди забрали багаття, стали з руками розкритими, промовляють якусь молитву нечутно. Але так напівколом, якийсь теж там у них ритуал, прямо на Майдані. Трошки так, якщо так виділити, це виглядає як абсурдно. писал и пишу что-то в Фейсбуке. И я вот понимал, что у меня какая-то тревога, и я не могу успокоиться. И что нет поводов. Я, я даже написал это короткое сообщение к обслокам, Ощущение Белой гвардии нет сна. Я пришел домой, лег спать, и час, час поспал, два поспал. Мне приснился сон, в котором мне приснился сон, в котором был Янукович. Блин, мне тоже в эту ночь приснился Янукович. Интересно, а кто в эту ночь снился Януковичу? Я вообще жил на другой планете в это время. Я был в Харькове, там был с девушкой, к ней приехал на два дня и провел весь день у нее в квартире. Я проснулся у нее, и она сказала, что ей надо уехать на работу. А давай ты останешься здесь. И я потом провел полдня в ее квартире, и это было ужасно. Я себя чувствовал домашним животным. Вот хозяева ушли, и... Рация, автом... Рация Автомайдана. Так, Андрейку. Андрюху не освободили, В зале сюда потасовка. Там оградили судью, оградили выходы, ментов набежала. Поэтому не сегодня. Не, сегодня очень жаль, но победы нет. Нет, не расслабляться. И они начинают спускаться к нам. Дальше меня Богдан опять забирает. Потом вот я вспомнил ближе к памятнику основателям Киева стояли девушки. Большая часть. И они начали кричать Спукийно, Спокийно. Тогда я не понимал, что это такое. Это они то или нам кричат, и, и, и что это значит? И потом, когда он меня все время подгонял, а я останавливался, я не думал, что, что они пойдут дальше. Там еще перед дорогой мужик один стал, что-то у него сердце схватило, и он сердце, сердце, и, и он не шевелится, и люди его как раз недалеко стояла скорая его отвели в скорую, перебежали через дорогу, видим, беркут все равно продолжает наступать, тут выбегает какой-то мужик с окровавленным ухом, и я не знаю, я боялся к нему подойти просто, он что-то посмотрел на меня, стоит, у него капает сухо на коленях уже, потом больше людей подошло посмотреть, что с ним, понесли его к скорой, а беркут продолжает идти в нашу сторону, опять же мы, мы убегаем туда дальше, бежим туда до Макдональдса, они уже останавливаются. Возле Малой как раз и тут какой-то мужик, я говорю, ну все, они же дальше не побегут, все, Майдан уже захватили. У нас было где-то человек пять, которые побежали к, Мал к Малой -Житомирске. они говорят, да потому что они, потому что они нас боятся, а нас пять человек, они а с женщиной какой-то. А потом он идет к ним, а она остается, и даже парень какой-то рядом говорит, куда ты идешь, посмотри, сколько их. А он идет, берет какие-то две стеклянных бутылки и идет к ним. Потом где-то буквально, потом где-то через минуту возвращается и говорит, что они забегают с другой стороны, чтобы там перекрыть к Михайловской. И мы начинаем бежать, забегаем в какой-то первый попавшийся двор. Ну, туда сначала забежали какие-то мужики и говорят, идемте сюда. И мы бежим в этот двор, с ними по-прежнему эти три человека. Этот какой-то мужик, и он так страшно дышал, задыхался, какой-то даже хотелось подальше от них, потому что не знаешь, что и как. Понятно, что нам с Богданом легче, мы так забежали в какой-то тупик, забрались на забор. А не помогите нам, мы помогли им, и они пьяные все трое, а один из чернигова оказался. С моего района каждый земляк. Мы увидели там детская площадка, думали сесть, будто мы здесь живем, потому что мы все в панике. Я думал о том, что как бы так затеряться, может зайти в какой-то подъезд, а мы все равно продолжали бежать, идти подвигаться. Ребята что-то наверх Михайловской хотели бежать. Они говорят, давай перекурим. И как раз нас догоняет с Майдана девушка, которая раздавала там чай, и она в таком настроении была у подническом, а потом она такая, есть у кого сигаретка? И вот она говорит, давайте к нашим бежать. И мы поднялись по улице, которая вела к Михайловской. Слева Михайловская, справа Европейская. Богдан говорит, идемте туда, там контрактовая. Говорю, нет, Богдан, там европейская. И как раз оттуда начинают бежать люди. Махая там, мы начинаем бежать Михайловской. Там мы начинаем разбредаться. Девушка говорит, пойдемте туда, там, там же наши. И мы пошли в сторону Андреевского с Богданом. Надо шаг сделать немного умереннее, потому что сразу видно, что мы идем с Майдана. Куда-то спешим, оглядываемся. И вот уже возле Министерства иностранных дел мы уже нормально стали идти. Вышли на Андреевский пошли на воздвиженку и там уже посидели на лавочке, там тихо, так спокойно. Говорят, там не хотят э, покупать дома, потому что мистика. Рядом Лысая гора, то там так было спокойно после Майдана. Мы там уже обсуждали, что не было никого из оппозиции. Мы посидели, он покурил, пошли в общежитие, там встретили ребят, которые тоже там были с нашего университета. Это было уже полшестого.